Так, у нас 1.6 HDI 90 лошадей. Отличие: маленькая турбина и другие форсунки. Так, то же самое, что и 110. Короче, грохот у двигателя, скрежет, грохот какой-то идет хаотично. Притом цепь растянута. Цепь стоит 16-клапанный 1.6 HDI. У них стоит цепь, а привод идет на один вал. Поэтому многие думают, что у них цепи нету. Ну, стоит цепь. И здесь стоит натяжитель. Вот этот. Короче, картина такая. Распредвал начал разваливаться просто. Вот. Это больше всего. Здесь чуть-чуть. Это впуск. Впускной. Так, идем дальше. Стоят рокера, они еще более-менее. В принципе, еще походят. 16 штук. Но есть такой нюанс, что люфтят. Компенсаторы. Не все. Нет. На этом валу больше. Вот он так ходит, а в этом направлении нет. А в этом направлении нету люфта. То есть как он, вот этот еще больше. Кто не знает, новые вообще не люфтят. Поэтому комментарии там писать какие-то непонятные не стоит. Так, и по факту что будет? Будет замена распредвала, замена цепи, замена необходимых компенсаторов. Ну, соответственно, цепь здесь стоит родная, стандартная. Какая-то там на М фирма, непонятная. Будет установлен Ивис, который уже давно Peugeot с ними работает. Это немецкая фирма. Отличие в том, что это усиленная, она со сверлениями идет. Вот, каждое звено просверлено для поясной смазки. Собственно, провисание у нее приличное. Так, ну, в принципе, все. Вал, цепь, ну, сальники и шпильки под форсунки тоже будут меняться. Вот. Шайбы под форсунки, Bosch, шпильки, которые прижимают, и клапанную крышку, соответственно, с распредвалами вот сюда. Сюда они заходят и вкручиваются сюда. Они прижимают, ну, постель, получается, с распредвалами, и
они же держат форсунки сверху. Здесь прижимная, а здесь используется под форсунку. Так, в принципе, все.